Варвик отдал приказ собрать прах Жанны и бросить его в сену, и речи не могло идти о том, чтобы позволить толпе превратить его в мощи, и по этому поводу из уст в уста передается молва, о чем нам рассказывает Жан Массье. Я слышал от Жана Флери, подручного Бальи и писца, что палач рассказал ему, когда тело сгорело и превратилось в пепел, сердце ее осталось целым и невредимым и полным крови. Палачу было приказано собрать прах и все, что осталось от нее, и бросить в сену, что он и сделал. Брат Изамбар добавляет, что палач утверждал, даже употребив масло, серу и уголь, он никак не мог ни истребить, ни обратить в пепел сердце Жанны, чем был поражен как совершенно невероятным чудом. Она смиренно не прожила и 19 лет, и прах ее был развеян по ветру.